Я видел это место своими глазами. Там нет ничего, кроме воды и льда. Но иногда оттуда приходят звуки, которые не укладываются ни в какие объяснения. Океан, особенно когда он спит подо льдом, кажется безмолвным. Вечная густая тишина, где единственные звуки — это скрип корпуса, когда ледокол пробивается сквозь ледяную броню, или тихий треск самих льдин, словно они дышат. Полярные воды — это другое царство. Там нет привычного нам плеска волн, криков чаек. Только холод, белый мрак и эта давящая, всепоглощающая тишина. Но иногда, вот как тогда, эта тишина нарушается. Не грохотом, не ревом, а чем-то другим. Чем-то, что заставляет экипаж замирать, вслушиваясь. Это было в 1967 году. Советский научно-исследовательский ледокол «Северный полюс» выполнял свою миссию в водах недалеко от побережья Гренландии. Точные координаты, если кому интересно, где-то в районе 75-й параллели. Судно шло сквозь торосы, выполняло плановые работы. День был обычный, насколько это возможно в таких широтах. Небо серое, солнце бледный диск, еле пробивающийся сквозь облака. Море сковано льдом, местами толщиной в несколько метров. И вот, в один из таких дней, когда все шло своим чередом, вахтенный офицер услышал. Нет, не услышал. Скорее, почувствовал. Вибрацию и ритмичные удары. Они шли откуда-то снизу, из-под толщи льда. Сначала думали, что это просто лед трещит. Или, может, айсберг где-то рядом движется. Но удары были слишком регулярными. Словно кто-то методично стучал. Тук, тук, тук. Негромко, но отчетливо. И нарастало ощущение, что это неприродное явление. Команда была опытная. Многие прошли через северные экспедиции не раз. И они знали, как ведет себя лед, как звучит работа механизмов под водой. Но это было другое. Приборы тоже фиксировали что-то странное. Гидроакустическая аппаратура, которая обычно молчит в таких условиях, начала улавливать эти низкочастотные импульсы. Они были ритмичны, как будто кто-то отбивал дробь. С четким интервалом. Капитан, человек суровый, но рассудительный, приказал приостановить движение. Ледокол замер. И в этой почти абсолютной тишине, нарушаемой лишь еле слышным свистом ветра, эти удары стали еще более заметными. Они не прекращались. Стучало из глубины. Из-под многометровой толщи льда. Что это было? Как это объяснить? Ледокол «Северный полюс» — это не какая-то там маленькая шлюпка. Это мощное судно, предназначенное для арктических плаваний. Его экипаж состоял из ученых, инженеров, моряков. Люди, привыкшие полагаться на факты, на науку. И они столкнулись с чем-то, что не вписывалось ни в какие рамки. Представьте себе, вы находитесь посреди бескрайнего ледяного поля. Вокруг ни души, ни признака жизни. Только вы и этот ледяной плен. И вдруг из-под ног, из самой толщи этого холодного мертвого мира начинается стук. Ритмичный, настойчивый. Это не страх, знаете ли. Это другое. Это какая-то глубинная тревога. Ощущение, что ты здесь не один. И что тот, кто стучит, находится в условиях, к которым ты совершенно не готов. Конечно, пытались искать объяснения. Проверяли все возможные версии. Может, это подводные течения так играют? Но течения не стучат. Может, это какие-то геологические процессы? Но почему так ритмично? И почему именно в этом месте? Были попытки опустить акустические буи, чтобы точнее определить источник звука. Но толщина льда была такова, что это было затруднительно. И время экспедиции подходило к концу. Надо было продолжать движение.
Удары не прекращались. Они звучали часами, а потом, так же внезапно, как начались, стихли. Полностью. Словно их и не было. Ледокол продолжил свой путь, но экипаж уже не был прежним. Этот случай, как и многие другие, остался в архивах, записан, но объяснения ему так и не нашлось. И это, пожалуй, самое тревожное. Когда ты знаешь, что что-то произошло, что есть факты, есть свидетельства, но вот логического, материального объяснения этому нет. Океан молчит, а иногда будто шепчет что-то в ответ или стучит, напоминая, что мы знаем о нем так мало, что под этой ледяной коркой, в этих безднах скрывается то, что нам пока не понять. И, возможно, никогда не понять. Я сам бывал в таких местах. Видел, как лед сковывает море, и в этой тишине, в этом белом безмолвии иногда кажется, что ты слышишь что-то. Что-то, что идет из глубины. Не звук, а скорее ощущение. Ощущение присутствия. И вот эти удары — это не страшилка на ночь. Это реальный случай, зафиксированный. И это заставляет задуматься. Что там подо льдом? Кто или что могло издавать такие звуки? Какие силы действуют в глубинах, которые мы так мало изучили? Это не мистика. Это просто вопрос. Вопрос, который остался без ответа. И, может быть, в этом и есть главная тайна. В том, что иногда даже в самых изученных нами уголках планеты остаются загадки. И эти загадки, как те удары из-под льда, напоминают нам о безграничности того, что мы еще не познали. Официальная версия, как это часто бывает, была проста и понятна. Шум, который услышал экипаж ледокола «Арктика», списали на естественные процессы, происходящие в толще льда. Трещины, смещение торосов, игра подводных течений, даже движение морских обитателей – все это могло порождать звуки. Ледовые поля – это живой, дышащий организм. Они сжимаются, расширяются, ломаются, образуя торосы, эти подводные и надводные нагромождения льда. От этого движения, от трения, от сдавливания рождаются звуки. Глухие удары, скрежет, гул. Вполне объяснимо, скажете вы. И, наверное, будете правы. Но есть одно «но». Экипаж. Люди, которые провели большую часть своей жизни в арктических водах. Они знали, как звучит лед. Знали, как гудят подводные течения. Знали, как ломаются льдины. Это были не новички, которых легко испугать любым шорохом. Это были опытные моряки, привыкшие к суровой северной тишине, к звукам, которые издает этот вечный ледяной покров. И вот этот конкретный стук, он был другим. Представьте себе, штиль. Ни ветра, ни звука, кроме слабого шипения рации и ровного гула двигателей. И вдруг стук. Не просто удар, а серия ударов. Ритмичных, монотонных, с определенной частотой. Будто кто-то методично раз за разом бьет по чему-то твердому. Это не похоже на треск льда. Треск, он резкий, короткий, хаотичный. Это не похоже на гул течений. Течение — это скорее низкочастотный, непрерывный звук. Этот стук был целеустремленным. Некоторые из членов экипажа описывали его как стук молотка по наковальне, другие — как ритмичный удар барабана. И главное, этот стук исходил не сверху, не от поверхности льда, а откуда-то снизу, из глубины. Как будто кто-то пытается пробиться сквозь толщу льда. Или наоборот, что-то пытается удержать снизу. Это и породило первые вопросы. Если это естественное явление, почему оно такое правильное? Почему такой четкий ритм? Почему ощущается такая монотонность? Где искать причину, если все известные источники шума во льдах работают иначе? А потом подключились приборы, гидрофоны. Специальное оборудование,
которая улавливает звуки под водой. И они зафиксировали. Да, зафиксировали эти низкочастотные импульсы на определенной глубине. Именно там, откуда, по ощущениям экипажа, исходил этот таинственный стук. Цифры, графики, записи. Все подтверждало. Что-то издавало эти звуки. Что-то, что не укладывалось в привычную картину арктической жизни. Конечно, и для этого нашлись объяснения. Подводные сейсмические толчки. Необычные акустические эффекты, связанные с температурой воды или соленностью. Даже, и это уже из области фантастики, но все же неизвестные виды морских животных. Но ни одно из этих объяснений не звучало убедительно. Не объясняло ритмичность, монотонность, ощущение искусственности звука. И вот тут начинается самое интересное. Когда официальные версии кажутся слабыми, а факты необъяснимыми, наш разум начинает искать свои ответы. И часто находит их там, где, казалось бы, их быть не может. Штиль. Ни ветра, ни звука. Только слабое шипение рации. И этот стук. Стук из-под льда, который никто не мог объяснить. Пока. И вот тут начинается самое интересное. Когда исследователи получили данные, когда начали их анализировать, стало понятно – это не просто случайный шум. Это не треск льда, не движение течений, не что-то, что можно объяснить природными явлениями. Это был ритм. Четкий, размеренный, повторяющийся. Представьте себе, вы находитесь в сотнях метров под водой. Давление такое, что любой металл, казалось бы, должен сложиться, как карточный домик. Вокруг темнота, холод, и только тихий гул двигателей вашей субмарины нарушает это вечное молчание. И вдруг вы слышите стук. Будто кто-то там, внизу, в этой непроглядной мгле, методично бьет молотом почему-то твердому. Капитан этой подводной лодки, человек опытный, с сединой на висках и морем в глазах, потом запишет в бортовом журнале. Симптоматика не поддается объяснению. Звук исходит с глубины, приблизительно 500 метров. Интенсивность постоянная, частота 3 удара в минуту. Никаких внешних воздействий, влияющих на звук, не зафиксировано. Он тогда не знал, что это только начало. Некоторые члены экипажа, те, кто отвечал за гидроакустику, описывали эти звуки по-своему. «Это не похоже на работу какого-либо известного механизма», — говорил один из техников. «Это как будто кто-то очень сильный, но очень медленный ударяет чем-то тяжелым. Не резкий звон, а глухой, тяжелый удар. И он не прекращался. Часами. Сутками. Подумайте об этом. Часами. Сутками. Под ледяным покровом, где, казалось бы, жизнь едва теплится, где тишина — закон. А здесь ритмичный, настойчивый стук. Попытались определить источник. Включили все доступные приборы, гидролокаторы, сонары, все, что могло бы дать хоть какое-то представление о рельефе дна, о движении объектов. И что они увидели? Ничего. Дно было ровным, гладким. Никаких подводных лодок, никаких скал, никаких затонувших кораблей, которые могли бы издавать такие звуки. Просто ровная, темная бездна. А стук продолжался. Это самое тревожное, понимаете? Когда есть видимая причина. Понятно, что лед трескается, понятно, что волны бьют о корпус, понятно, что течение может создавать шум. Но когда приборы молчат, когда ничего не видно, но вы отчетливо слышите, это совсем другое дело. Это заставляет мозг работать на пределе. Некоторые из молодых матросов, конечно, начали шептаться о морских чудовищах, о каких-то древних обитателях глубин. Старики же, те, кто повидал немало, лишь качали головами. Они знали, что океан — это не просто вода,
Это целый мир, полный тайн, которые не всегда укладываются в наши схемы и расчеты. Но что важно, этот стук был не просто неприятным звуком. Он был аномальным. Его не могли объяснить ни метеоусловия, ни геологические особенности района, ни движение подводных аппаратов. Он существовал сам по себе, как будто бросая вызов всем известным законам физики. Вы когда-нибудь слышали, как стучит сердце? В полной тишине, когда все внешние звуки умолкают, вы слышите этот ритм. Тук-тук, тук-тук. Он напоминает о жизни. А здесь, под толщей воды в вечной темноте, кто-то или что-то стучало. И эти удары, они будто проникали сквозь корпус, сквозь сознание. Что это могло быть? Почему оно не реагировало на попытки обнаружить? Почему звучало так целенаправленно? Это не хаотичный шум. Это был ритм. И этот ритм, он будто говорил: «Я здесь. Я существую». И это, пожалуй, самое необъяснимое. То, что заставляет задуматься о том, сколько еще скрыто в наших океанах, чего мы пока не понимаем. Карты, схемы, графики. Мы пытаемся понять, вбить гвоздь в эту загадку, привязать ее к чему-то знакомому. И первое, куда смотрит любой здравомыслящий человек, это геология. Земля живая, она дышит. Под толщей льда, под километрами воды кипит жизнь. Подводные землетрясения, например. Не такие, что разрушают города, а мелкие, незаметные. Или выход газов, метан, сероводород. Они могут подниматься со дна, пробивая себе путь. Эти пузыри, когда лопаются, создают звуки. Иногда очень громкие. Рационально, конечно, очень даже. Но вот это «но» всегда и мешает. Почему так ритмично? Этот стук, он был похож на работу какого-то механизма. Отрывисто, но с определенным интервалом. Не хаотично, как бывает при геологических процессах. И главное, в этом конкретном месте. Будто кто-то намеренно стучал в одном и том же квадрате океана. Странно, да? А может, дело в самом звуке? Океан — это огромная акустическая камера. Особенно подо льдом. Ледяной покров — это не просто крыша. Он может отражать, преломлять, усиливать звуки. Представьте, где-то вдалеке, может даже за сотни километров, происходит какой-то шум. Может, айсберг треснул. Или кит проплыл. И этот звук, проходя через толщу воды, через лед, преображается, накапливает энергию, резонирует. И здесь, подо льдом, он вдруг становится слышимым. Как будто сам океан нашел способ нам что-то сказать. Игра природы, говорите? Возможно. Акустические аномалии — это вещь серьезная. Иногда в океане звуки распространяются так, как не предсказывает никакая физика. Появляются звуковые тени, зоны молчания или, наоборот, места, где любой шорох превращается в симфонию. Так что, может быть, это просто такая вот акустическая ловушка, резонанс, который мы не можем объяснить. Но если мы отодвинемся от геологии и физики, что тогда? Океан — это дом для тысяч, миллионов существ. И многие из них огромные. Киты, например, кашалоты. Они издают звуки, которые могут распространяться на сотни километров. Песни китов — это целые истории. А если есть что-то, чего мы еще не видели, что-то, что прячется в самых темных, самых глубоких впадинах, что-то, что эволюционировало отдельно от всего остального. Звучит как фантастика, я понимаю. В голове сразу всплывают образы из фильмов. Но ведь океан полон тайн. Каждый год ученые открывают новые виды. Вот недавно нашли какую-то невероятную медузу, которая светится в темноте. Или гигантского кальмара,
которого видели всего несколько раз в жизни. А что, если это было что-то такое, крупное, издающее такие вот ритмичные стуки? Может, это их способ общения или предупреждения? Мы ведь знаем про дельфинов, про их сложную систему сигналов. А киты? Их звуки мы только начинаем расшифровывать. Что, если это было нечто иное, неизвестное? Или, если мы все-таки вернемся к более приземленным вещам? Техника, военные. В глубинах океана скрыто немало. Старые подводные лодки, которые затонули десятилетия назад, оставленные секретные установки, которые когда-то проводили какие-то испытания. Может, там что-то осталось работать? Какая-то старая система, какой-то механизм, который до сих пор функционирует. Это, конечно, тоже звучит немного натянуто, учитывая, насколько суровы условия в Арктике. Холод, давление, соленость. Как что-то может работать там десятилетиями, а то и столетиями? Без обслуживания, без ремонта. И при этом издавать такой четкий, ритмичный звук. И никто об этом не знает? Разве такие объекты не должны быть задокументированы, нанесены на карты? Но ведь мы знаем, что есть засекреченные зоны, полигоны, где проводились испытания. И информация о них до сих пор под грифом «секретно». Так что полностью исключать такую версию пока нельзя. Вот и получается: геология, акустика, неизвестные животные, техника. Каждая версия имеет право на жизнь. Каждая кажется правдоподобной. Но при этом в каждой есть свои «но». Это загадка, как подводный камень. Пытаешься его обойти, он все равно где-то там, мешает. Ты смотришь на карты, на схемы, на показания приборов и понимаешь, что ответ может быть где угодно. И где-то он точно есть. Океан не любит пустых мест. Он все заполняет. Звуком, жизнью, тайнами. И этот стук, он лишь одно из напоминаний. Напоминание о том, как мало мы еще знаем, как много еще скрыто под этой ледяной гладью. И как легко можно утонуть в догадках, когда сталкиваешься с чем-то, что выходит за рамки привычного. Ледокол «Арктика» ушел. Ушел, оставив за собой лишь следы на водной глади, да эхо того странного стука, которое, казалось, навсегда поселилось где-то там, подо льдом. Никто из команды так и не смог дать этому внятного объяснения. Ученые разводили руками. Геологи строили теории. Но правда осталась там, в холодной, темной воде. Иногда, вспоминая эту историю, я не могу отделаться от ощущения, что мы столкнулись с чем-то, что лежит за гранью нашего понимания. Не со злобным монстром из морских легенд, нет. Скорее, с чем-то древним, частью самого океана, которая просто напомнила о себе. Как будто сама природа решила показать нам, насколько мала наша власть над ней. Знаете, океан — это не просто вода, это целый мир. Мир, который мы, люди, только начинаем исследовать. Подводные горы, шельфы, бездонные пропасти. Мы отправляем туда свои аппараты, свои зонды, но все это — лишь крошечные капли в безбрежном море информации. Сколько еще тайн хранит эта синяя бездна? Сколько неразгаданных загадок похоронено на дне? Вот и этот стук. Он мог быть чем угодно. Обвалом льда, подводным землетрясением, даже просто необычной игрой акустических волн. Но что-то в нем было другое. Что-то, что заставило опытных моряков, видавших и не такое, замереть в тревожном ожидании. Звук, который пробивался сквозь толщу воды и льда, словно послание из другого измерения. Мы часто говорим «море спокойно», но это лишь видимость. Внутри, под поверхностью, всегда что-то происходит. Течение, движение плит, жизнь,
которую мы еще даже не начали изучать. И иногда в этой бесконечной игре сил рождаются звуки, которые нам, сухопутным, кажутся необъяснимыми. Может быть, это просто закон физики, который мы еще не открыли, или особенность распространения звука в арктических условиях. Но, если честно, мне нравится думать иначе. Мне нравится думать, что океан — это не просто бездушная масса воды, что он живой, что он дышит, и что иногда, очень редко, он пытается с нами общаться, как будто шепчет или даже стучит, пытается что-то сказать. Напомните себе. О своей силе, о своей древности, о том, что мы, люди, всего лишь гости на этой планете, а он был здесь задолго до нас и будет еще долго после. Я смотрю на карту мира, на эти бескрайние синие просторы и понимаю, мы знаем о космосе больше, чем об океане. Мы можем увидеть звезды, планеты, галактики, но сколько тайн скрыто под водой, прямо у нас под носом. Иногда мне кажется, что мы слишком самоуверенны, думаем, что все постигли, все изучили, а потом случается что-то вроде этого стука из-под льда. Что-то, что заставляет нас остановиться и задуматься, что мы на самом деле очень мало знаем. Этот стук, он так и остался загадкой. Ледокол ушел, а звук, возможно, остался там, под толщей воды и льда. Возможно, он там и сейчас, ждет. Или просто напоминает о том, что мир гораздо больше и удивительнее, чем мы привыкли думать. Океан, он ведь не просто молчит. Он иногда будто шепчет нам что-то, или даже стучит, пытается что-то сказать. А мы, люди, пока не всегда умеем его слушать. Но, может быть, однажды научимся. Может быть, однажды услышим. А пока остается только смотреть на эти бескрайние просторы и удивляться. Удивляться величию природы и ее неразгаданным тайнам. И, возможно, прислушиваться, даже если слышишь только шум волн. Як